Вот сейчас вы можете наблюдать наш незамысловатый обед. Это значит судачок, жареный в масле с луком. Салат, маринованный лук с чесноком. Ну, это рябчик там. Ну, это рябчик. Да, не обращайте внимания. Это айс. Вот. Не айс. Вот таким образом на бочке лежит шиповник, мята для чая. Вот так мы Здесь очаг у нас домашний. путешествуем. Да, здесь камин. Можно погреться, приготовить пищу. Классно. Завидуйте, лежа на диване и сидя в своем офисном кресле. Ха-ха-ха.